еще не вижу, но уже люблю тебя, мама. Мне так хочется скорее увидеть тебя, обнять тебя своими маленькими руками, прижаться к тебе. Жаль, что ты убила меня, ведь я так люблю тебя, мама. Что дальше? Дни и ночи, воспоминания. Сегодня ты убила меня, но я не виню тебя ни в чем. Ты очень красивая, я смотрю на тебя и не понимаю, зачем мы придумали это страшное слово. Приговор любви, искренности, силе, как приговор тысячи лучших качеств личности под простым именем. Материнский инстинкт, предательство того, кто тебя любит, нет прощения. Особенно, когда не можешь защитить себя, когда придет раскаяние за то, что было сделано. Только ты сама не сможешь простить себя. Во мне нет ненависти, ведь ты моя мама. Знаешь, здесь красиво. Как жаль, что я не смогла обнять тебя. Как жаль, что здесь так много таких же, как ты.